Всем здорово, с вами снова я, Андрюха Бейс5. И в этом ролике у нас будет легендарное открытие. Простите, даже запинаюсь. Да, конечно, легендарное открытие. Дело в том, что я потратил много времени и накопил полный Battle Pass. Сейчас вот новое событие, это Волчий ветер. И я пополнил полный Battle Pass, выполнил все задания. И сейчас мы его будем с вами вместе открывать. Итак, поехали. Так, вот. 24 уровень из... Да. Поехали. Так, 3 штучки. Одна вот эта вот Феникс. 300. Так. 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 Шлем. Отлично. 5 сфер. Вот этих вот. 5 стойкости. 400 когтей. 3 больших сферы. Мечи. 25 кристаллов. Зелье звездной ясности. Я не помню, что это. Так. 5 больших сфер. 3500. Эти шоу почему-то не отображаются. 45 кристаллов. Так, 21 уровень, 600 этих дней. 5 кристаллов. Вот 5 этих штук. 7 больших сфер. И магия ветров. И теперь я стал повелителем ветров. Итак, но это еще не все. Так, давайте наденем экипировку ветров. Так. У меня далеко экипировку ветров. Так, если я не ошибаюсь. Потому что я давно ее из прошлого события еще выбил, поэтому она у меня таки осталась. Вот она. Шепот шамана. Яростный бык. Так, и тут у меня тоже есть. Где бы только найти? Вот, слеза ветра. И глаз бури. И теперь я повелитель воздуха. Моя стихия это воздух. Да, маг воздуха. Как в аватаре прямо. Ну, и так у меня один ключик есть. И у меня еще есть рулеточки. Поехали. Так, первый раз мне повезло. Второй раз куча у меня есть этих билетов. Так, если сейчас третий раз не взять, потом дальше я не буду играть. Все понятно. И у меня еще есть осколки. Открываем. Ну, еще 2, то есть окуп. Все, да? Ну, вот такой получился ролик. Извините, что роликов очень долго не было. Ну, а с вами был, как всегда, я, Андрюха Бейс5. Всем удачи и увидимся в рейдах.